И всем привет, с вами мистер Джон Бест и... И Петрохуни 27. И сегодня мы будем играть вокруг э, в игру название... <laughs> под названием... под названием... Субай. Ну как-то так. Я не парился над, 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 названием, не переводил. Короче, мы нажимаем Start Session... Да, Петр? Да. Ну, короче, это хоррор, да? да? Да. Ну, вы, наверное, поняли по названию. Хотя... Нет, вы не должны были понять, потому что название это название. О, я возьму радио, я не знаю, я хочу радио послушать. У меня, короче, радио появилось, походу есть и там. Ладно, пошли, короче, на кружок. Нам помогут. Побежали по этой дороге. Сразу извиняюсь за э, присутствие э, лагов в игре. Да, побежали. Побежали, не побежали. Ты еще так бегать неудобно, ты все время должен нажимать на эту кнопку. Да, на пробел. На пробел надо быстро нажимать на кнопку, это вообще никак неудобно. Вы ну, бы сделали, как всегда, на ну, Так, дальше. записка. Тут меня пугали за раз, я вообще испугался. Сика. Надеюсь, у меня в этот раз здесь не будут. Пошли а, дальше. Нет. Я... Теперь, теперь, меня подпрыгнули. Ага, нормально. Так, я слышу какой-то шелест, и я сейчас общаюсь сильно напряжен. Я ожидаю скримеров, не скримеров, короче. Я очень Что боюсь. Ты? Давай, лазерный человек. Пошли в лес, а там человек на одном месте бежит. Вот как ты сейчас бежишь. Как будто знаешь, ты на беговой дорожке так. Эти усердно красные красные стараешься. Эти, эти, эти красные цветы меня один раз я это так испугали, а что его глаза, короче. Они тут часто появляются. Типа. Да, кстати. Я не вижу, что впереди. Это напрягает очень сильно. Ну так все хоро играет, знаешь. О, блин. Ты, ты мне своим фонариком испугал. Там, кстати, скелетон стоит два а, скелетона. Нет, это не скелетон, это круг. А, вот блин. Вот, стояли долго. Да. Еще лагал. Я Там, короче, вот он кроме у не испугает. Мы сейчас моя очередь сюда Да, да, да. Потому что в прошлый раз, как мы запарили видео, запарили, Запарили видео, там не было слышно а, Петра и... Ладно, Блин, так, я не хочу, Давай, управляю. давай. Испугали? Нет. А, блин! Испугали? Сейчас испугали. А, а тут меня еще... тоже... Мне в прошлый раз тут тоже пугали, кстати. Она еще когда Эдди готова. Появляется, от... Ну, от него нельзя вернуться, короче. А не, можно. Можно. Не, вернуться нельзя, уйти а уйти от нельзя. Назад, назад надо идти, короче. Или там по бокам. По бокам. Порода, блин. Чего? Где? Странно, что здесь животных нет. Это было бы страшнее, знаешь. Животные тут пробегают в темноте. Это было бы стрёмно. Ах! Хотя откуда здесь звери? Ну а тут -а -а -а, опять она Вы тут вышла, это <с into> Я Не ожидал. Тебе вообще не везет, хочу тебе сказать. Блин, это было очень стрёмно. Меня вообще ни разу тут не испугали, а ты, блин, вообще. Помнишь, когда еще первый раз только мы про нее только узнали, это было самое стрёмное. Да. Сначала про когда первый раз этого. Ай. Она на меня смотрит. Не вообще если. Что? Ты опять... Блин. Ты, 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 это, ты я знаю, я за тебя. Да? Что? А, да. Я, я не телепортировала не недалеко. Блин, это что, это дом ты... или камень такой? Это камень. Нас в прошлый раз ты телепортировал и тебя испугала. Вон там какой-то скелет. Нет, там круг. И скелет. Я не знаю, что это. Нет, это круг все-таки. Да это, это какой-то избу похоже, посмотри. Нет. Ну что-то типа может возможно. Что... Нет, это сены, короче. А, принесло. да, да, вижу, вижу. Где? Я ну? вон. Давай, иди там теперь круг, ты твоя. А Обернись вот... назад. Mm -hmm. Ты не испугался? Mm -hmm. Нет. Блин. Mm -hmm. Это нужно так с Богу заходить, как я Ой, кстати, тут не было. Не, мы тут были, помнишь? Мы mm -hmm. вот с машина? тобой были как-то раз. Да, машина да, это да, была. Да. Скелеты. Да нет, такой вот. Ну ты потом куда-то убежал, и там скелеты были. Ты где? А, блин. Я, короче, обернулся за тобой, и ты такой исчез. Испарился, короче. Так. Да, сейчас, сейчас. Да. Блин, это я иду в дерево и испугался с ним. Ну когда мы первый раз играли, это было са самое страшное. Тут И, фига... Я тебя испугался, ты понимаешь? Ты, блин, фонарик, что ли, выключил там, блин, ты на скелета был похож, короче. Ну, в первый раз на... Ваши... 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 Это вообще было убого даже, можно сказать. Это невероятно страшно. У меня даже иногда деревья пугают. Вообще иногда. Редко. Вообще. Да. Ты где, блин? Я отстал. Я реально Я встал, короче, думал а может его покачить? Так, Не подглядывай, да, сходи в туалет? Да. да. Ещё такая тётка сзади появляется. Да. А тут иногда за мной кто-то начинает. А, тот этот человек, короче, пробежался. Чувак пробежался он. Да? Сейчас я худо нам будет. А ну он, он туда пробежал. Туда Пошли за на... ним. Подожди, ты, ты записку пропустил. Блин, да, ты меня тут не пугай, пожалуйста. Это <связывай> <нет>. какая <связывай> Ты же лагаешь, знаешь. А погнали к этому человечку. А Боже. я записку не могу я взять. Посл... А, там какой-то звук, синий звук. Я не знаю, что там было, но там. Блин, почему звук. тебе фонарик в плече? Вот это догадки. Что делать те фонарик в плече? Там на голове хотя бы, ну в плече. Ну, не знаю. Там, ну, блин. Короче, нельзя. взять. Ну, вообще, беда, беда. Я этого я еще никогда не видел вблизи, я видел только глаза, как он Не, я видел вблизи, он на меня бежал, и я, я убежал от него. Короче, я не помню, что там было, но он меня как-то раз поймал вроде бы. Блин, тут дофига всяких светлячков. знаешь, не то, что там в Пузиках. Если один человек проиграл, то все игра окончена. А вот тут ты можешь... Ты где? Да ты убежал, ты я тут. Да, Блин, ты, видишь, ты не сказал жестко. Тут, тут Светличков дофига-то замечал. Чего? Светличка. Свет... О, опять оборот, он сзади. А, То оборот. есть, где? Где? Он был сзади. Где? Сзади тебя сейчас был. У тебя такой рот открытый иногда. Вот Все, он! Вон, видишь, понятно? Блин, светлячков дофига и вот. город. Да. И на этой позитивной ноте мы заканчиваем даже не прохождение а игры, прохождение игры, блин. Короче, прохождение игры. Все, ла, -ла, ла И это была первая серия, ждите второй. Подписывайтесь на канал, ставьте пальцы вверх. На мой Да. Ссылочка на его канал будет в описании. Всем удачи и до свидания.